Салем Достар, вы снова на канале Кола. Большой рахмет, друзья, всем, кто подписался. Я рад видеть вас всех на моем канале. Друзья, сегодня посмотрим видео. Казашка удивила словами о войне в Украине. Давайте посмотрим, увидим, что здесь расскажут, покажут, друзья. Перед просмотром не забываем подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, видео выходит все по вашим заказам. Ссылку на канал автора я оставлю в описании под видео. Обязательно переходите, смотрите различные ролики. Смотрим, друзья. В Украине победы пожелали бы в этой войне против Российской Федерации? Конечно, да. Потому что я очень слежу с 24 числа за событиями. Я знаю, что Россия – это агрессор, что она вторглась в Украину, что она разрушает города, страдает население, бьет по инфраструктуре. И украинцы защищают свою родину, свои земли, что Крым был оккупирован в 2014 году. ДНР, ЛНР – это оккупированные тоже города, земли. Поэтому только за победу Украины желаю. Ага, хорошо. Ну, судя по вашему ответу, я так понял, вы, скорее всего, следите за этой ситуацией, да? Вы так как-то более развернуто ответили. Вы, наверное, смотрите каких-то блогеров. Да. Окей. Ну, раз уж я на вас нарвался, то позвольте задать вам другие вопросы, которые я задавал на предыдущих интервью. А считаете ли вы, что была угроза НАТО для Российской Федерации? Ну, прям стопроцентной военной политики я не стопроцентный знаток, но знаю, что не было. Не было никаких угроз. Тем более после вторжения я знаю, что Финляндия и пару стран, Финляндия и Швеция вошли в НАТО, да? Да, все верно. Вот. Не знаю. Так как по своим наблюдениям, до вторжения было все мирно, спокойно. Шла торговля, люди отдыхали, путешествовали. Никаких угроз не было. Угу. А в вашем окружении много людей, которые вот полагают, считают, как вы? Что НАТО было... Нет, вообще вот желает победы Украине, то есть за Украину, проукраинских людей в вашем окружении много? Вот с таким мышлением, как у вас? Есть знакомые, да, есть. Но у меня 50 на 50. Есть, которые за Россию считают, что Путин правильно сделал. Считают, что где-то в Украине был нацизм, русское население гнобили, там что-то было такое. Но половина говорят, да, украинцы защищают свои земли, свою родину. Никакого притеснения не было со стороны украинцев. И если, кажется, даже если было бы, например, если русское население там притесняли, то это можно было бы дипломатически как-то развести, а не вторгаться, бомбить мирные города, называть всех нацистами и типа того. Что нужно сделать, чтобы закончить эту войну, по-вашему? Поскорее бы все это закончилось на самом деле. Каждый уже житель планеты мечтает, потому что с момента вторжения очень сильно изменился мир. А что нужно сделать, чтобы закончить войну? Ну как что нужно сделать? Кто вторгся, просто спокойно уйти с территории. Потому что кто напал, ну что, его же не пригласили же, не позвали. Напал, уйди, пожалуйста. Значит, Россия должна уйти с этой страны. И все. Хорошо. Тогда что бы вы посоветовали нашим соотечественникам, казахстанцам, что нужно делать, не знаю, смотреть, слушать, чтобы мыслить вот как вы, чтобы быть на стороне истины и стороны света? Вот у нас очень много ватников на самом деле в стране. Аморфных, овощей, ватников, которые считают, что Путин прав, что в Украине нацисты. Как нужно с этим бороться, по-вашему? Я не знаю, вот разговаривая
со своими знакомыми, те, кто за Россию, я спрашиваю, а почему ты такое мнение придерживаешься? Они просто отвечают, это мое мнение, это я так думаю, их не переубедишь. Ну а чтобы не думать так, скорее всего, пропаганду не слушать. Но если даже они слышат, надо сравнивать информацию. Более глубже изучать ее, более точнее копаться в информации. Но не брать то, что вот тебе удобно. А ты услышал, у тебя в ухо залетело, и ты проглотил. Нет, конечно. У меня насчет пропаганды информация пошло давно. Вот как-то власть свои... Мне еще не понравилось, когда российская власть начали налоги вводить за воздух, за воду, за какие-то затающие снега. Я уже подумала, нифига себе, вот как-то власть, потом платные дороги пошли, потом сказали, что пенсионный возраст не будет подниматься, а тут начали поднимать, уже нестыковки пошли. Когда у человека нестыковки, уже сомнения уже появляются, и поэтому, когда начали любую новость, то, что вне России, то, что внешне, я всегда сравнивала. Действительно, это так во всем мире, так говорят. Ну вы хотите сказать, что вы просто где-то следили за политикой Российской Федерации, видели какие-то разногласия, где они говорят одно, на деле поступают по-другому, и вы хотите сказать, что просто вы всегда всю информацию фильтруете и анализируете. Так? Ну да. То, что касается внешней политики. Например, в 2014 году я краем ухом слышала вот про Крым, но не вдавались. Не вдавалась, да. Но когда уже спустя несколько лет, когда все вот из новостей что-то выходит, какие-то новости про Украину, я не понимала, но когда стал президент Зеленский, я уже сказала, ну это же самого как творческого личности, как актера, мне он очень нравится. И я думаю, что он достойный президент. Он, не знаю, мне симпатизирует он. И даже если даже не Зеленский будет стать президентом, это же война не против Зеленского, это против народа Украины. И защищает не сам Зеленский стоит же, защищает, а защищает народ. Мужчины, чьи-то сыны, отцы, которые взяли ружье и против врага, чтобы защитить свои семьи, дома, пошли изгонять этих нехороших, как говорится, которые разрушают дома. Хорошо. Ну, что, тогда, я думаю, другие вопросы бессмысленно задавать. Вы дадите на них очень здравый ответ. Слава Украине! Героям слава! Слава нации! Смерть ворогам! Залужного знаете? Слышала. Ну, это главный командующий. Молодец, она хорошо знает. Ну, давайте тогда пожелаем Украине скорейшей и величайшей победы. Скорейшей победы, мира над небом. Все, благодарю. До свидания. Молодец. Молодец. Страдает население. Казашка удивила, потому что видно, что смотрит, не слушает, как все пропаганду ловят, одну слушает пропаганду и одну сторону только выслушивает, а не слушает другую сторону. И сравнивать какие-то за и против, и смотреть картинки, как у русских ты спрашиваешь, а мне говорят, мы бомбим только где склады с ракетами и все остальное. Мирное население мы не трогаем. Представьте, как у них там пропаганда работает. Этот человек, видно, что следит давно за Украиной и так все хорошо, прекрасно ответила, молодец. Казахстанскому народу огромнейший рахмет за такую поддержку, за то, что вы понимаете, что мы делаем, с кем мы боремся и что мы на стороне добра и света, потому что мы защищаем свои дома. Да самое главное, и нашей благодарности казахскому народу нет границ. Друзья, пройдут поколения, и мы будем все равно помнить, и наши дети, правнуки будут благодарить народ Казахстана за ту помощь, за ту поддержку, которую вы нам дали.
Большущий рахмет, друзья. Обязательно в комментариях напишите свое мнение. Может, кто-то еще появится сейчас в комментариях с русских, который начнет говорить, что я живу в Казахстане, и у меня больше друзей не поддерживают. Обязательно пишите свое мнение, что вы думаете по этому поводу. Не забываем подписываться, проставлять лайки, прожимать колокольчик. Видео выходит каждый день, видео выходят все по вашим заказам. Ага, Казахстан, слава Украине, берегите себя. До встречи.